Уважаемые друзья, едва ли не каждый день мы знакомим наших зрителей с той или иной законодательной инициативой, обсуждаем законопроекты, привыкаем к новым реалиям, что называется. И, конечно, многое хочется обсудить с авторами законопроектов, с нашими депутатами. Этим утром, например, в нашей студии депутат Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации Павел Качкаев. Павел Рюрикович, доброго вам утра. Доброе утро. Доброе утро. Вот вряд ли вы ожидали, что в такой студии окажетесь, фольклориада, здесь венгры недавно выступали, да? Но вы знаете, начать вот с чего хотелось бы. Нам известно, что вы заядлый рыбак. Ну, заядлый — это громко сказано. Ну, Павел Рюрикович, мы видим ваши посты в Инстаграм. Дело в том, что завтра в какой-то степени ваш профессиональный праздник, День рыбака. Ну, давайте, может быть, пару советов, как порыбачить и так, чтобы было хорошо. Ну, хорошо на рыбалке всегда. Да. Потому что рыбалка — это такой вид, как сказать, даже не спорта, а вид отдыха, где можно много подумать, особенно когда не клюет, и когда сидишь и ждешь ее, что она подойдет и клюнет. Поэтому я не считаю себя профессионалом, но вообще, если вот так говорить, я где-то у меня отец был профессионалом. Я с 5 лет был на реке, ну вот, начиная где-то с 95-го года, как ушел в мэрию, это удается вот все реже и реже. А сейчас тем более живу между Москвой и Уфой, и поэтому, ну, может быть, 3-4 раза за лето удается выезжать, там, спиннинг побросать, да на фидер порыбачить. Ну, тоже неплохо, но это процесс да. или результат все-таки важен? Мне важен процесс. Супруги больше, наверное, важен результат, но тем не менее без рыбы. Ну, по старинке, если не идет на рынок за рыбкой и смотреть, сколько я поймал. Павел Юрьевич, ну, давайте поговорим о том, что работа депутата – это ведь не только всевозможные законодательные инициативы, это еще и встреча с гражданами. Вы и главой администрации города работали, нынче вы работаете над законопроектом. Что людей беспокоит сейчас? С какими проблемами к вам чаще всего приходят? Ну, вот за все время, как сказать, моей муниципальной и государственной службы, будучи даже и министром ЖКХ, я тут недолгое время, 25 года побыл, в принципе, немножко вот направленность вопросов, она изменилась. Если в 94-м, там, 5-м году, 6-м, когда я пришел работать в муниципалитет, основной вопрос был, это капитальный ремонт, это крыши текли почти в половине домов города Уфы. И еще телефонизация была. Тогда еще Владимир Духович Чешский работал нашим главным телефонистом. Сегодня и крыши как-то сошли на нет, и с телефонами у нас, наверное, проблемы тоже нет. Да, я думаю, да. С телефонами точно. Сегодня основные вопросы это тарифы, это стоимость жилищно-коммунальных услуг, которые сегодня нельзя сказать, сравнить, допустим, там, с началом 2000-х годов, конечно, выросло. Но поскольку это ведь все зависит от того, какую мы с вами приняли вообще схему взаимодействия. Понятно, что сфера жилищно-коммунального хозяйства для жителей это наиболее социально как бы ответственная или социально чувствительная сфера. И когда там в среднем даже по стране у нас сегодня там 12% наших доходов уходят на жилищно-коммунальные услуги, люди ведь стараются как-то минимизировать это. Это в среднем. А если взять там людей, которые зарабатывают вот те же самые 35 там средних зарплат, да, это очень большая сумма, и поэтому, по крайней мере, вот вся моя деятельность в Государственной Думе на протяжении последних лет, ну, в первую очередь, я и даже в основном я занимался для того, чтобы вот эта сфера жилищно-коммунального хозяйства, она очень запутанная, кстати, чтобы она была более прозрачна. Мы же провозгласили, что у нас домом руководят собственники, да, многоквартирным. Ну, кроме тарифов, вот с 2014 года тоже, благодаря группе депутатов, в которую я тоже входил, мы все как-то ограничили общего роста платежей, да, с 2014 года мы же не выше инфляции сегодня разрешаем расти. Конечно, перекосы тоже бывают. И тепло там растет за счет других ресурсов. Вот. Но поскольку мы решили, что у нас всем командует житель, а жители на сегодня, собственники на сегодня, ну и я, может быть, в том числе, одной ногой еще остался в социализме, а до капитализма еще не дошел. И поэтому сегодня, чтобы собрать, допустим, вот общее собрание, оно решает все проблемы, должно решать. Но договориться им порой бывает очень сложно. Договориться не то, даже собраться сложно бывает. И поэтому вот одно из направлений, это все-таки мы работали над тем, чтобы упростить проведение общих собраний.
То есть вот электронную форму ввели, да, недавно, в прошлом году. Ввели очно-заочную форму. Сегодня лежит законопроект, который я в том числе инициировал, там у нас группа из 3 человек, это проведение общих собраний в виде конференции. Потому что у нас вот есть даже в Уфе несколько домов, 50 тысяч квадратных метров. Вот ДК машиностроителей, с левой стороны дом стоит «Монстр». Там, по-моему, 46 тысяч квадратных метров. Это, считайте, там живут порядка 2000 собственников. Даже в электронном виде сложно провести это собрание. Поэтому мы пошли по пути, допустим, чтобы собрание можно проводить как конференция, профсоюза, допустим, та же самая. Выборщики, определенные люди, делегаты проводят собрание. Следующее направление – все-таки экономия наших энергоресурсов и всего остального. Это самая больная тема. Самая больная тема. Мы вообще этим никогда не занимались, потому что у нас еще электричество, или там 2 копейки, тепло, мы вообще не знали, что это такое. А сегодня цены кусаются, и это очень здорово влияет именно на расходную часть нашего семейного бюджета. И поэтому ограничение роста платежей в 2014 году, совокупного платежа граждан, то, что ввели, я считаю, все-таки это заслуга, в том числе и моя. И сегодня понятно, что хотелось бы вообще, чтобы не росли, а снижались. Но уж такова экономика наша и такова наши все. Ну, то есть депутаты Госдумы не могут так собраться все вместе, да, всей Думы и сказать: энергосбытовой компании, вы там, пожалуйста, ребята, без сильного роста, но сколько уже можно? Такое вообще возможно, в принципе? Ну, сегодня этот вопрос регулируется правительством. Ведь, понимаете, уменьшать или заставлять работать в убыток те же самые ресурсоснабжающие организации, невозможно. Это же финансово-экономические показатели. Это значит разорить компанию и остаться вообще без тепла. Мы же помним, что у нас происходило в 90-е годы. Я на себе испытал по Уфе, когда у нас каждый год на телецентре в 96-м году теплоцентраль в январе месяце, причем под Новый год. У нас на Дуванском бульваре Тысячевка, водовод там затопило дома и погреба, мы разгребали. У нас остановилась котельная ТЭЦ-2. Вот это же все из-за того, что у нас сети изношены. Мы, начиная, как советская власть ушла в 91 году, условно ушла, да, и мы до 2008 года не ремонтировали вообще многоквартирные дома ремонтом, ни сетей, ничего не делали. Вот за этот период, это же какой процент износа громадный вырос. Накопительный Сегодня, эффект. слава богу, у нас же в 90-е годы даже целые регионы оставались, Дальний Восток особенно, без света, мы же все помним. Поэтому это все взаимосвязано, и поэтому нужно найти именно тот баланс, который, или те тарифы, те платежи, которые удовлетворят большую часть населения. Понятно, что будут люди, которые не смогут обеспечить, но для этого есть субсидирование. Вот сейчас мы занимаемся, например, в Думе, это даже, может быть, межпартийный будет законопроект, но мы его уже довольно-таки полно проработали. Это все-таки эту планку 22% совокупного расхода от доходов семьи на жилищно-коммунальные услуги, ее надо, конечно, понижать. Понижать, и причем многие регионы вышли на это. Вот у нас, например, в республике это 20%. В Москве это 10%. Есть регионы, где 5%. В общем, есть куда стремиться. Есть куда стремиться, есть над чем работать. Но самое основное, это чтобы, еще раз подчеркиваю, чтобы большая часть наших жителей могли оплатить коммунальные услуги без особого ущерба для семьи. Не за счет того, чтобы сократить покупку хлеба или молока, или еще чего. То есть этот баланс, он должен сохраняться и должен быть. Вы сказали о том, что вы в Думе занимаетесь изучением этих вопросов, да, законопроекты готовите. Мне всегда было интересно, а как оценивается эффективность депутата? Люди же голосуют, отдают свой голос, предпочтение. Им же всегда хочется потом, наверное, понять, насколько эффективно человек вносит свой вклад в развитие. Не знаю, у нас, насколько я знаю, есть специальные, организации, которые занимаются оценкой эффективности по 6 показателям. Я, в принципе, честно говорю, я на это внимание не обращаю, потому что если, допустим, оценивают количество выступлений в эфире или еще какие-то вопросы, которые заданы здесь у Жириновского нет в Думе, конкурентов просто, да? Так об этом и речь. Понимаете, ведь эффективность депутата сложно оценить. Можно сделать за всю свою депутатскую деятельность один закон или один законопроект, но значимый для страны. но тот, который поможет всей стране сократить
количество больных, там, затраты свои на что-то. Поэтому здесь сложно. Мне кажется, люди все-таки должны смотреть вообще, чем занимается депутат. Понятно, что если депутат там ни разу не выступил в Государственной Думе, у него нет ни одного внесенного законопроекта, ну, это значит, депутат, ну, наверное, менее эффективный. Ну, о Это чем-то тот, говорит, который в общем, работает. да, Павел Конечно, Юрьевич? конечно. Ну, у нас время подходит к концу. Я просто хотел уточнить, вот если у наших граждан есть какие-либо вопросы, можно ли выйти с вами на связь, приемные дни, как часто они бывают у вас лично? Ну, по крайней мере, я стараюсь 2 раза, вот хотя у нас там это как бы регламентируется, но стараюсь пару раз в месяц приемы делать. Причем вот я делал прием, когда 3 дня назад, когда остальные депутаты не делали, потому что слишком много народу идет на приемы, Понятно. а больше 10 человек за один прием принять невозможно, потому что это очень утомительно. Ну и второе, я сейчас, вернее, и в том числе и через соцсети ко мне обращаются, и уже несколько вопросов я вот брал из соцсетей, поэтому здесь абсолютно, по-моему, все могут выйти. На меня тут вопросов. Ну, социальные сети – это, конечно, очень хороший инструмент для всех, кто может, не выходя из дома, задать свой вопрос и озвучить свою проблему. Большое вам спасибо, Павел Рюрикович. Вам хорошего дня. Сегодня заключительный день фольклориады. Павел Качкаев тем временем был в этой студии.